Всем привет! Сегодня хочу поделиться своим опытом изготовления углового портала для электрокамина. Не планировал, не думал. Все произошло спонтанно. Увидел, а точнее услышал треск поленьев и загорелся. Выбрали модель электрокамина. Приступаем к распаковке. Почему решил сделать сам? Потому что покупать дороговато, да и размеров подходящих не нашел. К примеру, угловые порталы в магазине от 30 тысяч рублей. Своими руками мне обошлось в 7 тысяч рублей. Ага, вот она. Так. Итак, приступим. Для основания я использовал стенки от старого шифонера. Изначально была задумка, чтобы портал был, так сказать, мобильным. Поэтому купил колесики. С нагрузкой, правда, не подрасчитал. И потом пришлось заменить. Но об этом позже. На основании собираем каркас из профиля для гипсокартона, предварительно рассчитав размеры, исходя из кратности размером кирпича. С каждым шагом все становилось более похожим на задумку. Промежуточное горизонтальное перекрытие выполнил тоже из стенок от старого шифонера, что придало конструкции большую жесткость. Для наружной обшивки каркаса я использовал влагостойкий гипсокартон, поскольку в дальнейшем мы будем наносить на него плиточный клей. Подробно на этой технологии останавливаться не буду. Для тех, кому интересно, оставлю ссылку в описании под видео. Расшиваем швы и проклеиваем их серпянкой, чтобы не было трещин в будущем. Для создания рабочего слоя я купил вот такой плиточный клей по 286 рублей за мешок. Клей наносим гребенкой и потом выравниваем. И вот на этом этапе у меня возникла проблема с колесиками. Клей прилично утяжелил конструкцию. Два колесика сломались. Купил 9 поворотных колес и заменил. Теперь нормально. Вот так у меня получилось после расшивки и высыхания смеси. Теперь приступаем к изготовлению псевдодымохода. Размечаем и также наносим клеевую основу. Далее грунтуем поверхности. Для этого я использовал водостойкую грунтовку глубокого проникновения. Спустя сутки после грунтования, так написано в инструкции, приступаем к окрашиванию поверхности. После высыхания устанавливаем электрокамин в портал и получаем вот такой результат. Вот это здорово!